Здравствуй, мой дорогой дружочек. Сегодня я расскажу сказку «Русалочка». В открытом море вода такая синяя, как васильки, и прозрачная, как чистое стекло. Но зато и глубоко там. Так глубоко, что ни один якорь не достанет до дна. А чтобы измерить эту глубину, пришлось бы громоздить на дно моря не весь сколько колоколен. Вот там-то и живут русалки. Не подумайте, что там на дне один голый белый песок. Нет, там растут невиданные деревья и цветы с такими гибкими стеблями и листьями, что они шевелятся, как живые, при малейшем движении воды. Между ветвями шныряют маленькие и большие рыбки, точь-в-точь, как у нас здесь птицы. В самом глубоком месте стоит коралловый дворец морского царя с высокими остроконечными окнами из янтаря и крышей из раковин, которые то открываются, то закрываются, смотря по тому, прилив или отлив. Выходит очень красиво, так как в середине каждой раковины лежит по жемчужине такой красоты, что каждая из них украсила бы корону любой королевы. Морской царь давным-давно овдовел, и хозяйством у него заправляла его старуха-мать, женщина умная, но очень гордая своим родом. Но она очень любила своих маленьких внучек. Все 6 принцесс были прихорошенькими русалочками, но лучше всех была самая младшая, нежная, как лепесток розы, с глубокими, синими, как море, глазами. Больше всего русалочка любила слушать рассказы о людях, живущих наверху, на земле. Бабушка должна была рассказать ей все, что только знала, о кораблях, о городах, о людях и о животных. «Когда вам исполнится 15 лет, — говорила бабушка, — вам тоже разрешат всплывать на поверхность моря, сидеть при свете месяца на скалах и смотреть на плывущие мимо огромные корабли, на леса и города». «Ах, когда же мне будет 15 лет? — говорила русалочка. — Я знаю, что очень полюблю и тот свет, и людей, которые там живут». Наконец пришел тот день, когда русалочке исполнилось 15 лет. «Ну вот, вырастили и тебя, — сказала бабушка. — Поди сюда, надо тебя принарядить». И она надела русалочке на голову венец из белых жемчужных лилий. И русалочка поплыла наверх. Легко и плавно, точно прозрачный водяной пузырь. Солнце только что село, но облака еще сияли пурпуром и золотом, тогда как в красноватом небе уже зажигались ясные вечерние звездочки. Воздух был мягок и свеж, а море как зеркало. Неподалеку от того места, где вынырнула русалочка, стоял трехмачтовый корабль, всего лишь с одним поднятым парусом. С палубы неслись звуки музыки и песен. Когда же совсем стемнело, корабль осветился сотнями разноцветных фонариков. Русалочка подплыла к самым окнам каюты, и когда волны слегка приподнимали ее, она могла заглянуть в каюту. Там было множество разодетых людей, но лучше всех был молодой принц с большими черными глазами. Ему, наверное, было не больше 16 лет. В тот день праздновалось его рождение. Оттого на корабле и шло такое веселье. Ах, как хорош был молодой принц! Он пожимал людям руки,
улыбался и смеялся, а музыка все гремела и гремела в тишине ясной ночи. Становилось уже поздно, но русалочка глаз не могла оторвать от корабля и от красавца-принца. Разноцветные огоньки потухли, ракеты больше не взлетали в воздух, не слышалось и пушечных выстрелов, зато загудело и застонало само море. Русалочка качалась на волнах рядом с кораблем и все заглядывала в каюту, а корабль несся все быстрее и быстрее. Паруса развертывались один за другим, ветер крепчал, заходили волны, облака сгустились и засверкала молния. Начиналась буря. Огромный корабль страшно качало, а ветер так и мчал его по бушующим волнам. Вокруг корабля вставали высокие водяные горы, грозившие сомкнуться над мачтами корабля. Но он нырял между водяными стенами, как лебедь, и снова взлетал на гребень волн. Русалочку буря только забавляла, но морякам приходилось плохо. Корабль трещал, толстые бревна разлетались в щепки, волны перекатывались через палубу, мачты ломались, как тростинки, и корабль перевернулся на бок. Вода хлынула в трюм. Тут русалочка поняла опасность. Ей и самой приходилось остерегаться бревен и обломков, носившихся по волнам. На минуту сделалось вдруг так темно, хоть глаз выколи. Но вот опять блеснула молния, и русалочка вновь увидела всех бывших на корабле людей. Каждый спасался, как умел. Русалочка отыскала глазами принца и увидела, как он погружается в воду. Сначала русалочка очень обрадовалась этому. Теперь он попадет к ним на дно, но потом вспомнила, что люди не могут жить в воде. Нет, он не должен умирать. И она поплыла между бревнами и досками, совсем забывая, что они во всякую минуту могут раздавить ее. Приходилось то нырять в самую глубину, то взлетать кверху вместе с волнами. Но вот, наконец-то, она настигла принца, который уже почти совсем выбился из сил и не мог больше плыть по бурному морю. Руки и ноги отказались ему служить, а прелестные глаза закрылись. Он умер бы, не явись ему на помощь русалочка. Она приподняла над водой его голову и предоставила волнам нести их обоих куда угодно. К утру буря стихла, от корабля не осталось и щепки. Солнце опять засияло над водой, и его яркие лучи как будто вернули щекам принца их живую окраску, но глаза его все еще не открывались. Наконец она увидела землю и высокие, уходящие в небо горы, на вершинах которых точно стаи лебедей белели снега. У самого берега зеленела чудная роща, а повыше стояло какое-то здание, вроде церкви или монастыря. В роще росли апельсиновые и лимонные деревья, а у ворот здания высокие пальмы. Море врезалось в белый песчаный берег небольшим заливом, где вода была очень тиха, но глубока. Туда и поплыла русалочка и положила принца на песок, позаботившись о том, чтобы голова его лежала повыше и на самом солнышке. В это время в высоком белом здании зазвонили колокола, и в сад высыпала целая толпа молоденьких девушек. Русалочка отплыла подальше за высокие камни и стала ждать, не придет ли кто на помощь бедному принцу. Ждать пришлось недолго. К принцу подошла одна из молодых девушек и сначала очень испугалась,
но потом позвала на помощь людей. Затем русалочка увидела, что принц ожил и улыбнулся всем, кто был возле него. А ей он не улыбнулся и даже не знал, что она спасла ему жизнь. Грустно стало русалочке, и когда принца увели в большое белое здание, она печально нырнула в воду и уплыла домой. И прежде-то она была тихой, задумчивой, а теперь стала еще тише и еще задумчивее. Сестры спрашивали ее, что она видела в первый раз на поверхности моря, но она не рассказала им ничего. Часто приплывала она к тому месту, где оставила принца, но принца больше не видела и возвращалась домой с каждым разом все печальней и печальней. Наконец она не выдержала и рассказала обо всем одной из своих сестер. За ней узнали все остальные сестры. Одна из русалок тоже знала принца, видела праздник на корабле и даже знала, где лежит королевство принца. «Пойдем с нами, сестрица», — сказали русалки сестры. И рука об руку поднялись все на поверхность моря, близ того места, где лежал дворец принца. Дворец был из светло-желтого блестящего камня с большими мраморными лестницами. Одна из них спускалась прямо в море. Великолепные вызолоченные купола высились над крышей, а в нише между колоннами, окружавшими все здание, стояли мраморные статуи, совсем как живые. Высокие зеркальные окна виднелись роскошные покои. Всюду висели дорогие шелковые занавеси, были разостланы ковры, а стены украшены большими картинами. Загляденье, да и только. Посреди самой большой залы журчал большой фонтан. Струи воды били высоко-высоко под самый стеклянный куполообразный потолок, через который на воду и на чудные растения, росшие в широком бассейне, лились лучи солнца. Теперь русалочка знала, где живет принц, и стала приплывать ко дворцу каждый вечер. Ни одна из сестер не осмеливалась подплывать к земле так близко, как она. Она же вплывала и в узенький проток, который бежал как раз под великолепным мраморным балконом, бросавшим на воду длинную тень. Тут она останавливалась и подолгу смотрела на молодого принца. А он-то думал, что гуляет при свете месяца один-одинешенек. Она много раз видела, как он катался с музыкантами на своей прекрасной лодке. Слышала, как говорили о принце рыбаки, ловившие по ночам рыбу. Они рассказывали о нем много хорошего. И русалочка радовалась, что спасла ему жизнь. Все больше и больше начинала русалочка любить людей. Больше и больше ее тянуло к ним. Их земной мир казался ей куда больше, нежели ее подводный. Они могли ведь переплывать на своих кораблях моря, взбираться на высокие горы к самым облакам, а бывшие в их владении пространства земли с лесами и полями тянулись так далеко, и глазом было их не окинуть. Ей так хотелось побольше узнать о людях и их жизни, но сестры не могли ответить на все ее вопросы. И она спрашивала у бабушки. Уж она-то хорошо знала высший свет, как она справедливо называла землю, лежавшую над морем. Бабушка рассказывала русалочке удивительные вещи про людей и про их жизнь. И с каждым днем русалочке все больше и больше хотелось уплыть вверх и жить среди людей. И тогда она отправилась к ведьме. «Знаю, знаю, зачем ты пришла», — сказала русалочке морская ведьма.
Глупости ты затеваешь. Ну да я все-таки помогу тебе. Тебе же на беду, моя красавица. Ты хочешь получить вместо своего рыбьего хвоста 2 подпорки, чтобы ходить как люди. Хочешь, чтобы молодой принц полюбил тебя. И ведьма захохотала так громко и гадко, что жабы и ужи попадали с нее и растянулись на земле. «Ну ладно, ты пришла вовремя», — продолжала ведьма. «Приди ты завтра поутру, было бы поздно, и я не могла бы помочь тебе раньше будущего года. Я изготовлю для тебя питье, ты возьмешь его, поплывешь с ним на берег еще до восхода солнца, сядешь там и выпьешь все до капли. Тогда твой хвост раздвоится и превратится в пару чудных, как скажут люди, ножек. Но тебе будет так больно, как будто тебя пронзят насквозь острым мечом. Зато все, кто не увидит тебя, скажут, что такой прелестной девушки они еще не видели. Ты сохранишь свою воздушную скользящую походку, ни одна танцовщица не сравнится с тобой. Но помни, что ты будешь ступать, как по острым ножам, так, что изранишь свои ножки в кровь. Согласна ты? Хочешь моей помощи?» «Да», — сказала русалочка дрожащим голосом и подумала о принце. «И запомни», — сказала ведьма, — «раз ты примешь человеческий образ, тебе уже не сделаться вновь русалкой, не видать тебе больше ни морского дна, ни отцовского дома, ни сестер. И если принц не полюбит тебя так, что забудет и отца, и мать, не отдастся тебе всем сердцем и не велит священнику соединить ваши руки так, что вы станете мужем и женой, с первой же зарей, после его женитьбы на другой, твое сердце разорвется на части, и ты станешь пеной морской». «Пусть», — сказала русалочка и побледнела, как смерть. «Ты должна еще заплатить мне за помощь», — сказала ведьма. «А я недешево возьму. У тебя чудный голос, и им ты думаешь обворожить принца, но ты должна отдать свой голос мне. Я возьму за свой драгоценный напиток самое лучшее, что есть у тебя». «Но если ты возьмешь мой голос, что же останется у меня?» — спросила русалочка. «Твое прелестное личико, твоя походка, твои говорящие глаза. Этого довольно, чтобы покорить человеческое сердце. Ну, полно, не бойся. Высунешь язычок, я и отрежу его в уплату за волшебный напиток». «Хорошо», — сказала русалочка. И ведьма поставила на огонь котел, чтобы сварить питье. Ведьма добавляла в котел все новые и новые снадобья. И когда питье закипело, послышался точно плач крокодила. Наконец напиток был готов и смотрелся прозрачнейшей ключевой водой. «Бери», — сказала ведьма, отдавая русалочке напиток, потом отрезала ей язык, и русалочка стала немая, не могла больше ни петь, ни говорить. Русалочка проплыла лес, миновала болото, бурлящие водовороты, вот и отцовский дворец. Огни в танцевальной зале потушены, все спят. Она не смела больше войти туда. Она была немая и собиралась покинуть отцовский дом навсегда. Сердце ее готово было разорваться от тоски и печали. Она проскользнула в сад, взяла по цветку с грядки каждой сестры
послала родным тысячи поцелуев и поднялась на темно-голубую поверхность моря. Солнце еще не вставало, когда она увидела перед собой дворец принца. Она присела на великолепную мраморную лестницу. Месяц озарял ее своим чудным голубым сиянием. Русалочка выпила напиток, и ей показалось, что ее пронзили мечом. Она потеряла сознание и упала, как мертвая. Когда она очнулась, над морем уже сияло солнце. Во всем теле она чувствовала жгучую боль. Зато перед ней стоял красавец-принц и смотрел на нее своими черными, как ночь, глазами. Принц спросил, кто она такая и как сюда попала. Но она только кротко и грустно смотрела на него. Тогда он взял ее за руку и повел во дворец. Ведьма сказала правду. С каждым шагом русалочка как будто ступала на острые ножи и иголки. Но она терпеливо переносила боль и шла об руку с принцем, легкая, воздушная, как водяной пузырь. Русалочку разодели в красивое шелковое платье, и она стала первой красавицей при дворе. Но оставалась по-прежнему немой, не могла ни петь, ни говорить. Красивые рабыни, все в шелку и золоте, появились перед принцем и стали петь. Одна из них пела особенно хорошо, и принц хлопал в ладоши и улыбался ей. Русалочке стало очень грустно. Когда-то и она могла петь, и несравненно лучше. Ах, если бы он знал, что я навсегда рассталась со своим голосом, чтобы только быть возле него. Потом рабыни стали танцевать под звуки чудеснейшей музыки. Тут и русалочка подняла свои белые хорошенькие ручки, встала на цыпочки и понеслась в легком воздушном танце. Так не танцевал еще никто. Каждое движение лишь увеличивало ее красоту. Одни глаза ее говорили сердцу больше, чем пение всех рабынь. Принц сказал, что она всегда должна быть рядом с ним. А когда она оставалась одна, шла на берег моря и там вспоминала о доме, об отце и о своих сестрах. Как-то ночью всплыли ее сестры и запели печальную песню. Она кивала им, и они рассказали ей, как огорчила она их всех. День ото дня принц привязывался к русалочке все сильнее и сильнее, но он любил ее только как милое, доброе дитя. Сделать же ее своей женой и королевой ему и в голову не приходило. А между тем ей надо было стать его женой, иначе она превратится в морскую пену. «Любишь ли ты меня больше всех на свете?» казалось, спрашивали глаза русалочки, в то время, как принц обнимал и целовал ее в лоб. «Я люблю тебя», — говорил принц. «У тебя доброе сердце. Ты предана мне больше всех и похожа на молодую девушку, которую я видел только раз и, верно, больше не увижу. Я плыл на корабле, корабль разбился, волны выбросили меня на берег вблизи чудного храма, где она нашла меня и спасла мне жизнь. Я видел ее всего лишь раз, но ее одну в целом мире мог бы я полюбить. Но ты похожа на нее и почти вытеснила из моего сердца ее образ. Я никогда не расстанусь с тобой». Но вот стали поговаривать, что принц женится на прелестной дочери соседнего короля и потому снаряжает свой великолепный корабль в плавание. Принц поедет к соседнему королю как будто для того, чтобы ознакомиться с его страной, а на самом деле, чтобы увидеть принцессу. С ним едет и большая свита.
Русалочка на все эти речи только покачивала головой и смеялась. Она ведь лучше всех знала мысли принца. «Я должен ехать», — говорил он ей. «Мне надо посмотреть прекрасную принцессу. Этого требуют мои родители, но они не станут принуждать меня жениться на ней. Я же никогда не полюблю ее. Она не похожа на ту красавицу, на которую похожа ты. Если же мне придется, наконец, избрать себе невесту, так я выберу, скорее всего, тебя, мой немой найденыш с говорящими глазами». «Ты ведь не боишься моря?» — говорил он, когда они уже стояли на великолепном корабле, который должен был отвезти их в землю соседнего короля. И принц рассказал ей о бурях, о разных рыбах, что живут в глубине моря. А она только улыбалась, слушая его рассказы. Ведь она-то лучше всех знала, что есть на дне морском. Наутро корабль вошел в гавань великолепной столицы соседнего королевства. В городе зазвонили в колокола, начались празднества. Но принцессы еще не было. Она воспитывалась где-то далеко в монастыре, куда ее отдали учиться всем королевским добродетелям. Наконец прибыла и она. Русалочка жадно смотрела на нее и должна была сознаться, что милее и красивее личика она еще не видала. «Это ты спасла мне жизнь, когда я лежал на берегу моря», — сказал принц. И он крепко прижал к сердцу свою невесту. «О, как я счастлив!» — сказал он русалочке. «То, о чем и не смел мечтать, сбылось. Ты порадуешься моему счастью? Ты ведь так любишь меня!» Русалочка поцеловала его, и ей показалось, что сердце ее вот-вот разорвется от боли. Его свадьба должна была убить ее, превратить в морскую пену. В церквах зазвонили колокола, жених с невестой подали друг другу руки и получили благословение епископа. Русалочка, разодетая в шелк и золото, держала шлейф невесты. Но уши ее не слышали праздничной музыки, глаза не видели блестящей церемонии. Она думала о своем смертном часе и о том, что она теряла с жизнью. В тот же вечер жених с невестой должны были отплыть на родину принца. Пушки палили, флаги развевались, а на палубе корабля был раскинут роскошный шатер из золота и пурпура. Когда стемнело, на корабле зажглись сотни разноцветных фонариков, а матросы стали весело плясать на палубе. Русалочке вспомнился праздник, который она видела на корабле в тот день, когда впервые всплыла на поверхность моря. И вот она понеслась в быстром воздушном танце. Все были в восторге. Никогда еще не танцевала она так чудесно. Ее нежные ножки резало, как ножами, но она не чувствовала этой боли. Сердце ее было еще больнее. Лишь один вечер оставалось ей пробыть с тем, ради кого она оставила родных и отцовский дом, отдала свой чудный голос и ежедневно терпела бесконечные мучения, тогда как он и не замечал их. Лишь одну ночь еще оставалось ей дышать одним воздухом с ним, видеть синее море и звездное небо, а там наступит для нее вечная ночь без мыслей, без сновидений. Долго за полночь продолжались на корабле танцы и музыка, и русалочка смеялась и танцевала со смертельной мукой в сердце. Принц же целовал красавицу-невесту, а она играла его черными волосами. Наконец, рука об руку удалились они в свой великолепный шатер. На корабле все стихло, а русалочка стала ждать первого луча солнца, который должен был убить ее. И вдруг она увидела в море своих сестер. Они были бледны, как и она,
но их длинные роскошные волосы не развивались больше по ветру. Они были обрезаны. Мы отдали наши волосы ведьме, чтобы она помогла нам избавить тебя от смерти. Она дала нам вот этот нож. Прежде чем взойдет солнце, ты должна вонзить его в сердце принца. И когда его теплая кровь брызнет тебе на ноги, они опять срастутся в рыбий хвост. Ты станешь русалкой, спустишься к нам в море и проживешь свои 300 лет, прежде чем сделаешься соленой морской пеной. Торопись, скоро взойдет солнце, и ты умрешь. С этими словами они глубоко вздохнули и погрузились в море. Русалочка вошла в шатер и увидела, что голова прелестной невесты покоится на груди у принца. Русалочка наклонилась, поцеловала его в прекрасный лоб, посмотрела на небо, где разгоралась утренняя заря, потом посмотрела на острый нож и опять устремила взор на принца, который в это время произнес во сне имя своей невесты. Она одна была у него в мыслях, и нож дрогнул в руках русалочки. Она в последний раз посмотрела на принца, бросилась с корабля в море и с первым лучиком солнца превратилась в морскую пену. Вот и сказки конец, а кто слушал, молодец.